Ford Focus 2011 года. Несмотря на свой достойный возраст, ЛКП находится в хорошем состоянии. Но есть моменты. Типичная болезнь всех фокусов – это места стыковки деталей. Во времена дебюта данного автомобиля такие проблемы встречались на пробеге уже 30 тысяч километров. Заводская толщина лакопокрасочного материала на этих автомобилях от 120 до 140 микрон. Хозяин этого автомобиля любит и ухаживает за ним, поэтому пригнал на покрас. И по традиции через секунду автомобиль будет как новый. 2 ноября наконец выпал первый снег, который не растаял, и товарищ поедет домой почти на новом Форде. Классно получилось.